Адриан Мазур не представляет своей жизни без колоколов. Он не учился этому ремеслу и никогда не думал, что станет звонарем. Изначально мужчина вообще думал связать свою жизнь с воинской службой. Но однажды, проходя мимо церкви, Адриан остановился буквально завороженный колокольным звоном и решил, что ему непременно нужно попасть на колокольню. С тех пор прошло много лет. За это время мужчина научился не только говорить с колоколами и играть на них, но и занялся их установкой. Всего я установил 428 колоколов. Это 59 установок в 59 колокольнях. В Румынии, Болгарии, Греции и Египте. Мужчина говорит, что он не просто дергает за нити колоколов, но и заставляет их играть божественные мелодии, которые люди могут слышать на земле. Именно поэтому Адриан очень гордится своей работой. Звук колоколов – это голос Господа. И когда в церкви звонят колокола, это значит, что небо и земля едины. О колоколах Молдовы Адриан знает буквально все. Он знаком практически с каждой трещинкой на каждом колоколе. Звонарь был одним из тех, кто устанавливал колокола на деревянной церкви, церкви Святого Георгия и еще во многих святых местах. Самые древние колокола в кафедральном соборе. Они были подарены столичному собору царем Николаем. Самый большой колокол весит 7300 килограммов. А самая большая колокольная установка из 13 колоколов находится в пригороде Кишинева в Трушенах. Звонарь также нам открыл небольшой секрет. Ne aflăm în cel mai înalt punct al bisericii, anume aici sunt amplasate clopotele, mai exact 5 la număr. Se consideră că cu cât mai sus sunt amplasate acestea, cu atât mai departe ajunge sunetul lor divin. Адриан убежден, что для того, чтобы стать звонарем, не нужно долго обучаться музыке. Достаточно транслировать то, что шепчет вам ваше сердце. Колокола тоже звучат гармонично, если играть на них мелодию по нотам. Но по нотам все равно не так. На колоколах нельзя играть как на гитаре. Они звучат, как вы слышите, как чувствуете, и дарите людям то, что исходит от вашего сердца.